Станы справді наибольшим обесточным местом в Украине. Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает хма... ну, Клаус, да, Хмары. Туча. Я уже забыла, как на русском будут хм... хмары. хмары. Это, Это приятно. Ты понял? Ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда. В Киеве. Нет. Нет, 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 нет. А касательно. О, я ответила на два вопроса твоих. Про захваст, попади, пожалуйста, стафы, и ломать. Это фигня Опять якорь. Всадник. И снова, все равно, якорь, всадник и медведь. Нет все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Потому что Киев это столица. То есть я бы... А какая вообще, какая область самая опасная будет, в принципе, в ближайшее время в Украине? А конечно, поняла. Дом, звезда и ключ и крест. Ну, звезда у нас, если мы... Если мы э... Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да? Это Херсонская область, Харьковская область, Донецкая, Луган. Ну, все-таки звезда я трактую, если это Роберем, я трактую это больше как Запорожье всегда. Звезда. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть это не на Киев, конкретно поняла, выпала. То есть, Полинорману вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел, такой, что это за гора? Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть карта горы это уже, я уже поняла, По Полинорману это западная область, понял? Тут карта дома из Парижа. Что это? Это наступу больше, че обстрелы? Ну я спросила просто про опасность. То есть не я не спрашивала конкретно. Да, да, да мне сейчас не хвалю я обстрелы. Че там? хвалю нахвалю зараз сейчас просто. То есть, оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты Почему так может быть? Атомная станция? Поняла? То есть, почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. Ну, пока сны не снялись никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Ну, гроб падает. Карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Линормане, Ленорман, она не брала, кстати, да, в прогнозы. Mm -hmm, карта да. рыбы в Линормане в данном случае, ну смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции, там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется yeah. правильно, вот эти вот все, вот с этим связано не единожды показывала уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть это может быть ну, радиацию, наверное, показывает, понял? И mm -hmm. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции. Я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю, так. Если же у меня, ну, если же мне, знаешь, там... Даже элементарно, когда к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолетом, в самолет mm -hmm. пойдет, да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реальная загроза, прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. Тобто, коли Чорнобильська станція була, вона приснилася зарані, помнишь? Так. так. Це було зарані. Вони дають подготовиться. Понял? Поэтому підготуватися. Ні. Ну, хочеться вірити, що и не побачиш таких сімей. Я теж хочу вірити, як не буде Я вже навіть так. не знаю, але, блин, скільки мені вже показували, скільки казали за три роки, я думаю, що все воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял? Они же как бы не враги мне. Наоборот. Они за то, чтобы у меня все хорошо было, и в принципе, ну, как бы... У меня у моих близких, и... Ну, я не знаю, я считаю свою аудиторию своей семьей, поэтому я считаю, что моя семья, да, ну, у них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И меня, я, я, знаю всегда, я знала всегда, и всегда это мертвому говорила, и на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. Вот у вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай бог, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам вот это показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим, это вот эта семерка. Везде семерки, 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 семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну, то есть что, что такое? в чем эти семерки, в чем проблема. Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще. Я так понимаю, там сейчас готовятся переговоры какие-то, наверное. Снова. Так, так. Да? Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры, все. Все от переговора, видишь, зависит постоянно. Про ракеты, секундочку, да? Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как трактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте, что там, мы это говорили. Э, типа, я людям говорю, все... я еще до того, как новости вышли, говорила, что карта шута. А карта шута по стратегии означает, что, говорю, вы выходите из укрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну, то есть ты понимаешь, да, либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое. По-скотски, как, как, как крысы они поступать будут. В принципе, это произошло, потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает, как четверка, четверка пентаклей по Таро э, со всех сторон. Кольцо. То есть они ракетами как обстреливают сейчас, вот так вот. Тупо кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. все все на месяц дуже ймовірне сценарий, я так понимаю. Ну, смотри, по игральным, картам десятка пикова, эту эту все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай по еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасность обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту. Украина. книги карта книги всадник смотри карта крыс э -э, карта книги уже говорится о том что много будет попаданий это универы библиотеки и так далее то есть мне когда я делала прогноз на своем канале падало что-то связано с украинскими вот этими всякими ну украинские эти как они называются памятки понял mm -hmm. и потом когда полетела по западной Украине я так сижу и думаю блин а оно же реально связано все там же наша культура по сути западная Украина то есть вот, что понял, показывают. И карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про э, дороги. Дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое. Этот, карта всадника, трассы и так далее. Карта крыс, вот. Да, то есть ему верно, что... Смотри, так, снова так, дети под Карта ребенка, дети. Ну, то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца, ключ, ключ. гора кстати, я думаю, что по Западной Украине вот опять карта Гары. Вий, что ли, карта Гары. Снова Западная Украина будет страдать в июле. О, напряженный месяц обещає бути. Такое что, да? Не знаю. Маш, может, может что-сь хорошее. Бачила, что ладно що. До 10-го до 10 го щось там до Нет. Органами, Нет, я не так. знаю. Да, единственное, что хорошее было, это мы предсказали по ракетам по России, да, но... но... Но не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны... Там вроде гробы падали. То есть должны мертвых мёртв сначала вернуть. Все, что последние мне давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов. Там реально так. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Да, мне там уже кидали, но я так, я это не выставляю. Меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Что это Сейчас? Заразь зараз да, у меня пишет? ничего не появлялось. Кидали в області гриб уже там. До речи, дуже багато в меня питаний, что стосується Житомирщину, какие зараз загрозы. Мне не нравится кривой рог вообще на июль. То есть, я когда угу. кривой рог настраивалась смотрела там. Мне предложили свечка, сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похожее. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Не-не-не, не, мы, мы, мы. А, мы а они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по сумщине, когда смотрела, по сумам, тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Я не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Э, тут карта тут, тут падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно... Во-первых, будет снова какая-то херь связанная с этим. С Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. Э, и, может быть, новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Жиломерской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости, может, какие-то дорожники или что-то типа того, или снова будут на, накаляться, понял, накаляться все, что белорусы собрали там какие-то эти, ну, забейте на это пока что. Кременчук останнім часом постійно під обстрілами. Які прогнози для цього міста. Ну, по Кременчуку я вчора смотрела, типа, там я примерно розумію, куди они били, я просто не можу это говорить. Так. У них це направлено куди типа, куда они били. Е, вот. Спеціально було сделано. Місцеві точно знають про я що. Я думаю, да, так. Да. І прям от, от это из-за этого было. Те ж самое, що сюди це... говорять стара Константинов. Но я не могу mm -hmm. как бы ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они куда не бьют. То есть тут, что э, мне говорить? А, також просили подивитися Лубны, теж Полтавщина. Вот, э, казав, что самому ему постоянно сняться сны про э, велику кількість ракет и шахедий над містом. Пока клевер падает. Ну, карта леса, единственное, что ну, карта леса и карта сердца здесь про нав... И ключ это про народчиков. Тут, конкретно про наводчиків говорится. тут не говорится про обстріл, а про Очень много в городе наводчиків, серце і леса, і ключ ще падає, щоб розлівати інформацію. Вам би наводчиками займатися. Хорошо, покажите нам, давайте так. Хорошо, Трамп все-таки Україні допомагає вообще. Ну тобто, може, ми много чого не знаємо, але ми много не знаємо, мабуть. Безумовно, можна навіть не Трамп питати, можна взагалі США чи зараз ми отримуємо достатньо цю допомогу від США. Но опять-таки метод кнутая пряника, как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака, и дерево, то есть все равно как-то, как я говорю, пиздит, пиздит, угу. при этом все как-то пытается там что-то где-то, ну что такое, тихоря может. Вот они уже делают, так же России, я не знала, я даже уже об этом думаю, знаешь, может как-то уже там пытаются Зеленский сами по себе, где-то что-то это. Это было а тут... уже да. -да, -да. да.